Серед багаточисленних народів, які мешкають в Бесарабії, значне місце займають болгари, гагаузи, греки, серби, які переселилися сюди з Туреччини у 1806-1812 роках, одразу за переможними російськими знаменами, сподіваючись під їхнім дахом знайти спочатку захист, а потім і затишок, хліб та благонадійність. Освоюючи нові землі, люди не йшли як біженці, вони йшли як народ, який має свою древню унікальну православну культуру. Вони в першу чергу будували храми, а самі жили в землянках, знаючи, що без Божого благословіння весь їхній труд буде нікому не цікавий, а у їхніх дітей немає майбутнього. Все частіше і частіше люди споглядають на святині нашого краю Бесарабського, і це веління часу. По-перше, приковує до себе увагу Спасопреображенський собор. Цей храм символ не тільки Болграда, а й всього народу, який мешкає в цих краях. Початок розкішному Спасо-Преображенському собору було покладено в 1820 році. Багато часу пішло на вибір проекту храму та архітектора. Дослідники вважають, що архітектором цього витвору століття став Авраам Мельников, якого добре знав генерал Іван Микитович Інзов. В основі проєкту була використана ідея Ісааківського собору, але без зайвої помпезності. Простота проєкту Мельникова тільки підкреслила архітектурне багатство будівлі. Болградський храм за своєю красою не має рівного собі не тільки в Бессарабії, але й в цілому на півдні Росії, писав проти Єрей Іван Стефанов у своїх спогадах. В ньому збережені художньо виписані ікони, він має три вівтарі. При величезній архітектурі в ньому присутній сильний резонанс, який дає службі і співу величність, художність та красу. Люди вже давно звикли до яскравого стінорозпису преображенського собору, а між тим він був виконаний вже у 20 столітті. У 1912-1914 роках художник Піскарьов розписав собор в стилі Модерн. Розпис здійснювався за ескізами художників Нестерова та Васніцова. храмовий розпис копія розпису Володимирського собору в Києві. Різниця бачиться тільки в тому, що в Києві все на золотому фоні, а в Болграді на блакитному, все в хмарах. На початку 19 століття всі бесарабські народи спостерігали за процесом будівництва храму як за явищем знаковим. Всі дослідники підкреслюють історичний факт: храм відтворювався не тільки коштами кількох меценатів. Але й всіма переселенцями, які мешкали в цьому благословенному краю соборно, спільно, всім миром, заходячи всередину під склепіння храму до вівтаря, відчуваєш незвичайне благоговіння і радість людську і розумієш, що предки наші споруджували цей пам'ятник з радістю істинно вільних людей. А лики святих рівноапостольних братів Кирила і Мефодія виписані ззаду на колонах і дивляться прямо на вівтар, наближаються до нас. Вони моляться, моляться перед Господом за нас, грішних. За роки незалежності в соборі відбулися значні зміни. Насамперед, замість дерев'яного, струхлявілого христа, встановили на великому куполі красивий позолочений. Реконструкція собору розпочалася в 2001 році і вже підходила до свого завершення. 26 січня 2012 року сталася справжня трагедія, запалав Спасопреображенський Преображенський собор. Пожежа сколихнула громадськість, адже Собор центр духовності на півдні Одещини. Вона обпалила серця не тільки болгар, а й представників різних національностей, які люблять свій край. З благословіння архієрея Одеської та Ізмаїльської єпархії, високоприсвященнішого митрополита Агафангела, роботи з відродження собору і його реставрація покладені на народного депутата України Ігоря Плохого. Це не випадково. Свого часу купол, дах, фасад спасу Преображенського собору були реставровані саме на кошти і під керівництвом Ігоря Івановича. Практично після... под пожар, после пожара, э, ни одна икона не пропала, не сгорела. Все сохранилось. Мы все абсолютно, имущество церковное, иконы, утварь церковную, алтарную часть и э, все, что находилось там, мы все спасли, все вынесли. Вот, ни одна икона не сгорела. Есть две иконы, больше всех пострадавших. Одной иконы лик обуглился, вот. а вторая икона от разницы температуры здесь на улицу вынесли а там был мокрый снег и вот она вздулась вот икона но ну, реставраторы видели и говорят что это все поправимо все это можно исправить вот. и восстановить первая задача наша сохранить здание от воздействия внешних условий вот чтобы влага не попадала на на крышу вот где ее сейчас нет что она влага будет на своды попадать, чтобы мы не испортили вот и саму конструкцию здания. Поэтому надо крышу восстановить и купол. Но вместо этого временно будет натянут тент, который сейчас уже изготавливается. Поскольку мой детский школьный путь ежедневно пролегал мимо этого собора, я всегда в детстве почему-то думал, что было бы очень чудесно принять какое-то участие в помощи жемчужине Бессарабии. Ну и вот на начало 2000-х годов, когда его состояние было плачевным, я с настоятелем на тот момент отцом Павлом приняли решение с замены креста начать эту реставрационную работу. И затем поэтапно мы двигались и закончили фасадные работы, перешли вовнутрь. То, что произошла трагедия, я думаю, наверное, это все-таки символически, поскольку в целом украинское общество переживает непростые времена, а Болградский район и Бессарабия в том числе. Очень много зла, очень много накопившихся проблем. Я как христианин благодарен митрополиту Одесскому за оказанное доверие. Благодарен своим землякам за то, что они также обратились ко мне с просьбой не опускать руки, а продолжать работу. И сегодня, как мы знаем, идут реставрационные и восстановительные работы полным ходом. К октябрю надеемся закончить первый этап. Это перекрытие купола, возведение креста и окончательная ремонт кровли. Но не это главное. Главное, чтобы люди, большинство добрых, порядочных наших земляков понимало, что никакая беда нас не может сломить, никакие невзгоды нам не должны позволить опустить руки. И вот, как бы сообща, мы преодолеваем все эти трудности. Та фирма, которая занимается реставрацией, у нас есть все основания надеяться, что качество выполненных работ будет даже лучше того, что было до пожара. Поскольку при перекрытии основного купола, балки, мы на тот момент уже определили их состояние, они были полностью прогнившими, но менять их не представлялось возможным, поскольку это нарушало бы всю конструкцию. И было принято решение просто их укреплять. Но ну, а сейчас, наверное, уже, так сказать, не было бы счастья, да несчастье помогло, да, уже э, будет заменена вся основная несущая э, часть на металлическую и будут усилены стены. Я думаю, что качество будет выполнено в лучшем виде и мы будем опять восхищаться жемчужной Бессарабией. Нас, э, мою семью, шокировало сообщение о случившемся пожаре в Болгарском соборе. Почему? Потому что все детство, и юношеские годы, вот, и в дальнейшем связано э, с этим собором. Значит, я э, еще, будучи в первом классе, присутствовал на в 1938 году на празднование столетия э, со дня открытия собора. Затем мы э, имели э, вот, э, возможность лучшие ученики со школы э, нашей где учился э, отобранные. Значит, э, священником на уроке пения для э, хора, детского хора, э, который был организован при соборе. Еще хочу сказать, что я и мои еще две сестры и братцы были крещены там. Мои родители были венчаны тоже в этом храме. И э, еще, значит, мы уже э, где-то в году, 1995 году, в 1995 году уже на пенсии э, были с женой моей Еленой Родионной. Мы тоже обвенчались там, там, в этом соборе. И э, то, что произошло там, оно не могло... Значит, нас, конечно, оставить безразличными. И когда было сообщение, что объявлен благотворительный сбор для восстановления храма, этого, мы приняли участие с моей женой Еленой Родионовной. Приняли участие и внесли посильную помощь. Вот, деньгами, которые у нас знаете, была возможность. Я когда зашла это в двор, когда я, я думала прийти, я зашла, и когда я зашла во двор, раб перекрестился и сказала, Господи, храни меня, как Божий Мать. Зашла я в этот храм и начала трудиться, работать. Был отец Семен, настоятель у нас. Мы работали здесь только, уборцем. Что, что нам сказали, то и мы делали. Я никогда не обиделся, ничего, потому что я не пришла просто за деньгами, но пришла спасет душу свою. Устанавливается храм, который я пришла здесь, жила 42 года, не было ничего, было землетрясение, какой убирали, как камень упали, все убирали. А сейчас очень хорошо, что люди какую-то копеечку дают и устанавливают все храм. 85 года я тут пою, вот читаю румынский, потому что сказали читать, потому что те люди, которые учились в румынское время молиться по-румынски, до сих пор они это самое молятся. И пока я жива, я должна читать и пою. И для меня собой это все, это жизнь моя. Болела, три недели не была, как будто что-то потеряла. У меня это очень много значит для меня. Слава Богу, что маленько понималась и обратно начала ходить. Дай Бог всем здоровья и меня в грешницу. Я в ужасе была. Это не передать вам словами, какое горе для без района, для без, без детской области. Это очень страшно было. Это очень страшно было. Не, не, не передавать никакими словами такое горе. Так что, дай Бог, чтобы восстановили обратно, чтобы обратно, чтобы светили, чтобы я взяла, чтобы светили еще собор. Так хочу дожить еще до святого собора, батюшка. Василий молодец, слава Богу, он старается, он все для собора, много тратит времени. И дай Бог, чтобы все скорее кончилось. Все-таки Господь неспроста попускает какие-то тяжелые моменты, не только для города, для храма, для отдельного дома, для отдельного семейства, а бывает и для целых народов. Сейчас вот случилось это, чтобы Господь, Господь пожелал объединить всех, чтобы мы в этом, это горе сплотило нас. Поэтому я хочу выразить благодарность всем тем, которые неравнодушны по отношению к нашему собору и вносит свои лепты всем трудящимся, строителям, которые сейчас заняты восстановлением собора. Работы ведутся, работы идут. Вот, и как было обещано, что к концу лета, к началу холодов, купол будет сиять новым светом. Божий храм, дом чист в моем сердце. Княв и срам, няма там, виждам свято лице. храм, Божий храм, мой. же там свой татан Бог Chill